Да, раз. раз. То есть используйте его движение. То есть вот раз. Он вас первый раз Вы приживаетесь. Баб, второй раздернул. А на третье используйте его движение. Либо КТГ, либо КТВ. Все равно. То есть идите по движению. Человек выдергивает руку. Еще раз. медленно. Выдергиваем руку Медленно. Уйдем. А используйте это движение силы. Он выдергивает, вы туда и идете. То есть не нужно сопротивляться силы. Понятно? Значит, почему мы делаем три движения? Конечно, лучше делать это с первого же движения. Но реально, для того, чтобы сделать прием любой, вам нужно сначала цукуры. то есть создать конструкцию удобную для проведения приема. То есть, грубо говоря, вам нужна точка опоры. В реальной ситуации, человек говорю, у ну, вас сбил, возможно, вы стоите неустойчиво. Конечно, если вы капката, классно сделали, оп, от ножа и два. Это очень здорово, если у вас так получится. Но, как правило, если вообще удалось от этого ножа уйти, слава богу, то где-то, дай бог, ему прижать и где-то вас били. Вам нужно да. вот эти вот рывок один, второй, может быть, с первого раза, со второго, с пятого, как у кого получится. Нужно для того, чтобы почувствовать, что вы устойчиво где-то на какой-то момент вы укоренились, все, точка поля, вы можете идти делать прием. Поэтому я не говорю делать обязательно на третий рывок, или на второй, или на четвертый. Как у кого получится. Но в любом случае используйте его силы. Он дёрнул, вы пошли с ним. Он дернул, вы пошли с ним. Он дернул, вы пошли и не противоречиваете его Вы поняли прием? Отжимаем.